кого-то достает. Братишка, а ну. Сковородник. Нормально, что там. Вон барахтаются там у нас пару штук. Как у вас, Валера, дела? С поклевкой. Сковородник. Оп, и Дениска тащит. Когда к рыбалке нет страстей, не подготавливаешь снастей. Будь молодцом, займись костром и сделай ужин. И обнимая жизнь, эх, нахуй, что за рыбалка? Пошла, зараза, без рыбка, а жалко будет. Но ведь клюнет, эх, рыбка по локоть клюнет. Рыбка и скажет, а что он скажет, эх, мы дальше вам расскажем. Вот и моя рыбка пришла. Ах ты, зараза такая, а! Опять на твою пьянку собрался. Да интересно, кого ты там рыбачишь, хоть бы чего распутного принес. Ты не совсем одурелся, старый пень, а? Червяк ты недоношенный, провокашка ты древняя. Для тебя твоя бобла дороже семьи родной, а? Полудурок запосаченный. Господи, вот и живи тогда с твоими блеснами и червями. С меня хватит!